Брелок, реагирующий на свист. В случае потери ваших ключей необходимо всего лишь погромче свистнуть. Как только устройство распознает ваш сигнал о поиске, то сразу же издаст звук, сопровождаемый вспышками встроенной светодиодной лампочки, что поможет вам с легкостью отыскать потерянные ключи. Устройство работает на расстоянии до 7 метров. Если отойдете дальше, то уже вряд ли дождетесь ответа. В комплекте уже есть 2 батарейки и кольцо для крепления.